В ней находятся кассетные боеприпасы, которые в воздухе разрываются и разбрасываются в радиусе 1500 метров. Они должны по идее произвести такой как бы салютный взрыв. Есть, мы... Радиус поражения где-то 500 метров одной штуки. То есть если здесь 48 штук, вы понимаете, что вот это поле одной ракетой можно поразить. На этом поле их 8. Таких, то есть плотность очень большая. Честно говоря, мы русских не понимаем вообще. Да, да. И здесь не было ни одного подразделения, не было, вообще сбройных сил Украины не было, тут было только мирное население. На сегодняшний момент в районе за две недели нашей работы мы условно очистили пять населенных пунктов, два лесничества, ну и вот Игоря Поля мы на карту видим, мы сейчас видим, что 30% Украины отваливается в этом году, пока во всяком случае сеяться не будут. Если нам еще тут не сеять, то ну, мы уже с тобой говорили об этом. Но да, это да, по большому да, счету преступление. Да, да, Поэтому. да, да, да. Ну вот а так вот, частный случай, видишь, он сам. Ребята здесь были на этом поле, они обнаружили эти сигары пустые. А он ехал в тракторе и бач-побачил. Хорошо, что камеру включил, так снял на расстоянии, по кругу обдисковал, ну не ну как бы так, метров 15 на 15, на чтобы не работает. Вот. Ну вставать. дальше поехал, да, работать. Вот последствия, как Понадаю. видите, дальше работает. <свят> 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 ну как-то так вот. Ну, конечно, уже намного бдительнее. Где-то <свят> что-то вот, даже кукуруза блестит, притормаживаю. Ага, кукуруза еду, дальше. Ну, надо кормить как-то страну. <свят> Работаем. <свят> Как у нас в Одессе говорят, надо за джевелины рассчитываться будет. Надо садить, убирать и отдавать. Это, как у нас населенный пункт это называется? Зарудья. Да. Зарудья. Взрываю. Всем на местах. Посадил сантроп. Им надо куда-то утилизировать. На территории своей страны они его утилизировать не могут. Плюс не забывайте то, что уничтожение одного боеприпаса стоит денег. в данном случае вот этот боеприпас ну, обходится в среднем где-то в районе, назовем так, 100 долларов. Плюс-минус там такой. А в большом количестве, когда вот лучше утилизировать, это просто закидать все в чужой стране где-то. Пускай сами думают, куда это убрать. То есть, тут є якийсь Но... Показати в полі, чисте поле, поле радіоправляємо ракету. Спочатку ну, думали, що це ФАБ, ну просто авіаційна бомба, але в авіаційній бомбі цього всього немає. Мікрочіпів, мікросхем. Взагалі по гуманітарному розмінуванню на полі металічного і ну, взагалі нічого не залишається. Але це довгий процес, а зараз нам треба якомога швидше, щоб... Ну, зібрати саме-саме те, що мішає засіяти поля, ну, щоб ми не залишились без їжі, щоб люди теж могли працювати. Бо якщо ми почнемо повну процедуру, ну, це зрозуміти, це дуже довгий час, це ні посівно, ні, ні на пару років, якщо заходити ну, на таке поле, і багато людей треба. От. А зараз у нас ще й війна йде. Люди багато на війні. по різним підрозділам. находился раньше видно по комплектации по всему склад для вооружения для танков видно такой промежуточный вот было прямое попадание в результате чего вот вся вот это добро разлетелось вокруг вот мы его собрали нейтрализовали более-менее скажем так. Единственное, что вот просим, чтобы его вывезли, потому что у нас нету такого транспорта, тут порядка 600 снарядов. Радиус разлета мы предполагаем где-то в районе километра. Вот это за дубу? Да. Собран и нейтрализован. За деревами. Віталій, йди сюди. Ну що це такое? Пішов прямо. Прямо. Сюди, от то на культі, ні, ні. Це треба взривати. Але тут буде бабах, як 40 тих бабахів, що було на тому полі. або приїхати до СН зі спеціальним краном, який стабілізує движення, либо... С їхнього розрішення. На розрішення. Вони думали, як вийде. Я там і такого міння. Вони думали, що ми побіжимо прямо на Київ і вони свободно за нами, за народом пойдуть. А народ просто тупо сидів вдома. Сиділи вдома всі. Шкоди ми гарної наробили. Мензавози палили, танки підрівали. Украл три беспилотника. Да? Да. А как? Просто лежал не... В машине. Да, в машине. Вони с дороги спустились, там на окружной, сукачах. Целый вечер темно. Вы? Я залез и с товарищем три штуки украл. Наши, это, контрразведки отдал, Так. Работаем, все, роблять, хочуть рубить, но трошки и стромно, то нет а большинство надо работать.